Добрый вечер. Его жизненное кредо заключено в короткой фразе. Настоящий офицер должен в любой ситуации оставаться офицером. А потому всегда стремился, чтобы понятия закон, честь, офицерская честь никогда не были пустыми словами. Сегодня наш с вами собеседник, заместитель председателя облгосадминистрации Иван Ступак. Ступак Иван Иванович, председатель городской партийной организации партии регионов, заместитель главы Днепропетровской облгосадминистрации, руководитель Днепропетровской областной общественной организации «Правозащитный союз. Закон и честь». Иван Иванович, добрый вечер. Добрый вечер. Вы знаете, я прекрасно понимаю, что у человека вашей судьбы всегда было дел, забот не проворот. И я думаю, что это каким-то образом сказывалось и на семейные, скажем так, дела, внимание к семье, к детям. Такая жизнь, это я понимаю. Но вы знаете, вот сужу из собственного опыта, когда появились внуки, появился вместе с ними какой-то новый, что ли, жизненный срез, труднообъяснимый. Вот скажите, вы сумасшедший дед, и внук для вас это кто? Могу честно признаться, что никогда не считал себя сумасшедшим дедом, хотя своего внука безумно люблю. Не знаю, у нас есть приятели, которые имеют... У нас с женой совпадает отношение к детям, внукам. Некоторые наши знакомые, которые, может быть, догоняются, может быть, они что-то потеряли, может, они упустили, когда родились их дети, они, может быть, что-то упустили. Отдали бабушкам, ушли на работу, они из детского садика забирали знакомые. У нас этого не было. Мы своих детей растили вдвоем с женой. У нас не было ни бабушки, ни дедушек. Потому что я уехал из Днепропетровска в 1978 году. Жена женился в 1981, и жена переехала со мной в Москву. Мы 7 лет были предоставлены сами себе. И своих детей растили вдвоем, без помощи бабушек, дедушек. Потому не то, чтобы принципиально не вмешиваемся в воспитание внуков, не хотим этим заниматься. У каждого ребенка есть свои родители. Это их обязанность их выращивать, растить, воспитывать. Я думаю, то, что они вложат в своих детей, то и получат. Нет ссылок никаких, и не будет у них ссылок, что это бабушки упустили, что это школа что-то сделала. Потому, на мой взгляд, попытка компенсировать свои утраченные эмоции в молодости, когда ты не занимался своими детьми, некоторые бабушки делают, пытаются вмешиваться в воспитание внуков. Хорошего с этого мало. Я думаю, что больше вреда. Это моя точка зрения. Я не буду навязывать ее. То есть и у вас по жизни нет необходимости компенсировать, скажем это, да? Согласитесь, когда я учился в академии, у нас родился сын Иван, жена с ним, с утра я прихожу вечером, после у нас обязательно было, читали лекции, 2 часа, начинается самоподготовка. Самоподготовка до 18 часов, обязательно. Ты не имеешь права уйти из самоподготовки без росписи в журнале, без разрешения командира. А каким вы внуком были? Вы своего деда помните хорошо? Не знаю, каким внуком был, но дед у меня был тоже таких строгих правил. Я помню, часто бегал, маленьким еще был, бегал, они жили через огород у нас. Я бегал к ним, дед достаточно такой хозяйственный мужик был. Когда демобилизовался, построил себе дом в Подгороднем и занимался рыбалкой. У него были сети, он умел сети плести. Некоторые сети сам плел, некоторые продавал. Имел какой-то приработок, кроме военной пенсии. И когда мы бегали, там у нас первый как раз детский период, появились какие-то там лакомства, сладости в магазинах, это мороженое появилось, которое редко завозилось, там раз в месяц, может, попадало к нам. И нужно было обязательно 15 копеек на этот период. Ты заранее прибегал и бегал вокруг бабушки. Бабушка
ну, она всегда жалела, она могла там 10 копеек подсунуть, а не хватало больше. Нужно же сестре было еще выпросить. Дед говорит, он крыжовник, вот баночка, тебе, говорит, младшая пол-литровая, а сестре литровая. Заработай. Заработай, тогда я тебе дам 15 копеек. Как сейчас помню, он колючий, поцарапанный, а на дне не поднимается. Это норма, бабушка из кармана досыпет немного. Она у меня все равно стоит на месте, я же никакими силами. Знаю, там уже друзья бегают с мороженым, оно здесь течет. В общем, мороженое было дорогое, да? Да, дорогой, весь поцарапанный. Ну, не сдавался дед, упрямо стоял на своем, пока не наберешь банку, ничего не получится. Родился Иван Иванович 26 марта 1960 года в ПГТ Подгороднее Днепропетровского района Днепропетровской области. В 1978 году Иван Ступак призывается в ряды советской армии в Кремлевский полк в Москве. В 1980 году поступает на контрразведывательный факультет Высшей школы КГБ СССР на специальность «Международные отношения». В 1985 году заканчивает учебу и по распределению едет работать оперуполномоченным в управлении КГБ СССР в Херсонской области. Скажите, вот что прежде всего определило вашу профессиональную судьбу? В семье, вот мы сейчас о семье много говорили, я так понимаю, семейные корни у вас глубокие и такие крепкие, на мой взгляд, рабочие. Или ваша служба, прежде всего, в Кремлевском полку, после которой вы поступили в высшую школу КГБ СССР? Или это все трудно разделить? Ну, хочу сказать, что, конечно, ключевым было в принятии решения эта служба. Не думаю, что молодой человек, который заканчивает школу, имеет достаточно полное представление реально о том, что он хочет в этой жизни. И о своем каком-то, может быть, выборе он заявляет несколько позже. Как правило, это после окончания службы в армии. Как правило. По крайней мере, вот мои сверстники в тот период принимали решения и делали какие-то, может быть, карьерные или судьбоносные изменения в своей жизни как раз после службы в армии. До армии считалось такое: школа, там какие-то там курсы, там какая-то работа. Год оставалось до армии, 17-18 лет призыв. Все старались найти какую-то промежуточную работу. Никто не принимал решений. Таким же образом и получилось и со мной. Когда я служил в Кремлевском полку, и после службы предложили поступать, у нас был выбор: Институт Азии и Африки, МГИМО или Высшая школа КГБ. За редким исключением, все после Кремлевского полка предпочитали продолжить службу. Поскольку Кремлевский полк — это войска КГБ, а Высшая школа КГБ как раз, не снимая погон, переезжал с Кремлевского в Балашиху, в учебный центр для подготовки к сдаче экзаменов, и продолжал уже... То есть это было неким продолжением? Да? Да, то есть это без разрыва. Не снимая погон, ты переходил сразу же в учебный корпус вышки, и там дальше продолжал учебу. Сдавал экзамены, а потом уже переезжали на Мичуринский проспект, где продолжали обучение. Иван Иванович, я вот о чем хотел вас спросить. Самые разные специфические задачи вам приходилось решать. Но мне кажется, ну, исходя из жизни, что одной из самых главных задач всегда в вашей работе было то, что мы всегда называли кадры. Да? Вот сегодня, ну, я опять не открываю вам, как говорится, секретов. Преступность ведь ныне квалифицированная. Она хорошо знает и право, и экономику, и компьютерные технологии, которые в последнее время вошли в жизнь. Бороться с ней, значит, ну, действительно, по-настоящему нужно быть асом своего дела. Вот вы жесткий руководитель, легко расстаетесь с людьми, которые, ну, как говорят, сели не в свои сани. Насчет жесткости не могу сказать. Складывается мнение, что я жесткий. Я бы не сказал этого. То, что касается принятия решений в отношении людей, которые не дотягивают, я уже не говорю о тех, которые совершили какой-то проступок дискредитирующий. Ну, неважно, ту команду, в которой мы работаем, то дело, которое мы намерены в ближайшее время там осуществить, я не беру это в расчет. Те, кто не дотягивает, расстаюсь. Без сожаления.
Нет необходимости. Мы как-то, ну это часть как раз ментальности советского, когда мы уговаривали, ну, Афоню вспомните, там, ставили на вид, там, объявляли там, Несколько какие-то ступеней дисциплинарные до. взыскания, Да. он говорит, а у меня на вид уже есть, давайте мне строгие с занесением. Нет, у нас такого нет такой возможности. Нет времени. И жизнь достаточно динамична сейчас. И делать какие-то скидки, что кто-то исправится или каким-то образом поправить ситуацию, не считаю нужным. И есть возможность подбирать кадры сегодня. Тоже непростой вопрос. С кадрами, не знаю, что сейчас, некоторые руководители того перед говорят, и раньше с кадрами было плохо. Может быть, умение выстраивать какие-то эшелонированные кадровые резервы. У нас был разрыв, революционные потрясения, изменения какие-то, которые проходили в связи с распадом Советского Союза, поломали эту служебную иерархию, которая позволяла делать глубоко эшелонированные какие-то кадровые запасы. Есть такой недостаток, думаю, что его восполнить можно, тем более мы уже сейчас работаем, но нет такого острого недостатка кадров, как раньше было. 1991 год. Иван Иванович возвращается на Днепропетровщину. Работает на должности старшего оперуполномоченного, потом на должностях начальника направления и начальника отдела в управлении СБУ в Днепропетровской области. С 2000 года по 2002 работает начальником главного отдела по борьбе с коррупцией и организованной преступностью в управлении СБУ в Днепропетровской области. С 2002 по 2004 годы Иван Ступак работает заместителем, а с 2004 по 2005 первым заместителем начальника ОСБУ в Днепропетровской области. 2004 год. Окончил курсы подготовки руководящего состава органов СБУ при Академии СБУ. Иван Иванович, вот такие понятия закон и честь, офицерская честь. Я думаю, вы знаете вот о том горьком случае, который произошел недавно в России, когда майор закрыл своим телом гранату, погиб, но спас жизнь хлопцев, молодых солдат. Вот вы знаете, я здесь не разделяю Россия, Украина, Белоруссия. Вот таких ребят, таких офицеров, на ваш взгляд, сегодня в нашем мире достаточно? Уверен, что да. Я не думаю, что тот случай, который вы... Я смотрел по телеканалу «Звезда». Сейчас в России очень бурно обсуждается эта тема. Не думаю, что россияне могли предположить, что рядом с ними есть такой офицер. Майор, который отслужил 10 лет и не имел карьерного роста, считался неперспективным. Это потом уже его начальник сказал, что достойный, перспективный, там, ожидала блестящая карьера. Уверен, что это не так. И он совершил такой поступок, самопожертвование, которое находилось рядом с нами. Уверен, у нас это для славян это характерно. Это внутри. Конечно, ничего здесь не поделаешь. Это мы можем рвануть на себе тельняшку и кинуться в атаку. Но американцы не смогут. Вот сколько они воюют за рубежом, но таких случаев нету. Они более прагматичны по отношению к своей жизни, да? Он посчитает, насколько окладов он еще должен получить, прежде чем он должен рвануть что-то на себе совершить. тельняшку. Да. И у них кондиционера нету, когда он выскакивает из своего БТРа, там на улице некомфортно. Он говорит, я в следующий раз, когда немножко температура спадет. Под вечер. Да. Иван Иванович, а вот как формируется круг ваших друзей? Это обязательно люди из вашей среды, ну, для которых есть общие темы, общие интересы, ну, этакий закрытый офицерский клуб, или это не обязательно? Не обязательно. У меня знакомые, которым сугубо гражданские люди. Знакомые, друзья, это... Ну, я имею в виду и знакомые, и друзья. То есть я беру категорию круг друзей, круг знакомых, которые и там есть и выходцы из системы, есть сотрудники как службы безопасности, как МВД, ну и гражданские люди. Ну, им тяжело с нами, когда мы в одной компании, им тяжело с нами общаться, потому что у нас есть какие-то там свои воспоминания о чем-то, но они как-то всегда стараются терпеливо относиться к нашим каким-то воспоминаниям. Или перетянуть свои разговоры. Да, ну у них там свое, там, особенно если это бизнесмены. Иван Иванович, вот представим, в вашей семье свезло.
вы или вернулись с работы вовремя, хотя вовремя это тоже понятие, я понимаю, относительно, или выходной день удался. Я понимаю, что оружие в руках вы наверняка держать умеете. А вот простые мужские вещи, молоток, скажем, лопату. Вы ведь живете в частном секторе, в частном доме, где работы всегда, тоже, как говорится, не в проворот. Умеете себя занять? Не знаю, почему такое впечатление складывается, но у меня были такие вопросы. Считаю, что, может быть, я выгляжу как интеллигент, но никогда я не относил себе рафинированных интеллигентов. И имею собственный дом, который построил с фундамента своими руками, начиная с первого штыка земли, который я выкопал, забивание фундамента, вылаживание маячков, кирпичной кладкой, которую делал мастер, потому что я должен обеспечить ему подручный материал. Вы были подсобным, да? Да, а подсобник своеобразным. Я должен в 8 часов убежать на работу, отработать до 18:30, летел назад домой, мастера уже не было. Я должен ему на помост выложить кирпич, заготовить ему и натаскать песка и цемента туда. И причем такое количество, чтобы ему хватило на день работы. То есть где-то к 12, пол-первому я заканчивал это. При фонарях заканчивал эту работу. Обеспечивал его работу? Да. Не то, что касается, у меня есть огород, у меня есть теща, которая без земли просто себя не мыслит. Буквально вчерашний разговор с женой, я приехал, как правило, я прибегаю где-то поздно вечером, сажусь ужинать, она мне наговаривает. Первое, то, что произошло за день, что по телевизору, что по радио сказали. Я часть слышал, но я не перебиваю, я не вмешиваюсь, потому что будет развитие. Бабушка уже приготовила рало, значит, имей в виду, где-то в пятницу или в субботу будешь сажать картошку. Ага, то есть у вас там командиры есть, да? Да, бабушка уже заготовила, имей в виду, она просто побежала смотреть сериал, но она не успела тебя предупредить. Имей в виду, она уже заготовила все, никуда не денешься, планируй свой выходной, я имею в виду субботу, будем сажать картошку. Есть какие-то надежды, что дочка с зятем как-то нас подстрахуют. Подмогут. Да. Хотя я считаю, что там сельская жизнь много чему научила. Но никто за тебя не придет, не сделает. Там где-то что-то отвалилось, там где-то трубу нужно будет. Умеем повесить и карниз, и прибить плинтуса, и сделать там какие-то отливы. Нет проблем. Подрезать дерево, это уже это сельское. Я с молотком и с пилкой сложилось, да? Выходит из сельской семьи, так что у нас с этим поставлен строй. Отец требовал, чтобы ты сам управлялся своими проблемами. Они на работе, ты дома. Как правило, когда малым был, родители ушли на работу, но ты должен обойтись, примус зажечь, керосинку расставить, разогреть какой-то борщ. Это как страсть. Я понял, что картошку вы свою едите. Да, строго. У нас своя картошка, причем такая, которая является жирная, настоящая, длинненькая. Вы наверняка и в сортах разбираетесь тоже. Конечно. Но когда доводится без вот таких командиров оставаться наедине с собой, скажем так, телевизор, книги. Кстати, я слышал, что вы владеете языком урду, такой тонкий восточный язык, как и Восток дело тонкое. А вы вот по жизни как-то приходилось его применять? Первый раз применял на 4-м курсе, когда заканчивал академию. У нас была не практика, нас отпускали в Москве, проходили международные конференции, международные встречи, и, как правило, по странам, которые проводят неделю, допустим, неделю французского кино. Приезжают дипломаты, приезжает творческая интеллигенция. И второй факультет, те, кто знал французский язык, английский, их в штатском командировали туда, поднеси, подай, принеси, с определенной нагрузкой. И плюс языковая практика. Бонжур, мадам, мерси. У нас были такие встречи, по-моему, в Доме кино проходили,
советские какие-то мероприятия, не помню точно, как назывались. Первый раз я там использовал язык урду. Я встречал, как раз была в составе вместе с индусами, пакистанская делегация, я первый раз разговаривал с живым носителем языка. Хотя подготовка языковая у нас была в академии настолько тщательная. 8 семестров языка, поверьте, мало кто может похвастаться. С 2005 по 2006 годы первый заместитель начальника ОСБУ в Донецкой области. С 2006 по январь 2007 года заместитель председателя Днепропетровского областного совета по исполнительному аппарату, куратор по взаимодействию правоохранительных и контролирующих органов. С января 2007 по декабрь 2007 года Ступак Иван Иванович приказом министра внутренних дел Украины назначен на должность начальника управления МВД Украины в Днепропетровской области. Март 2008 года. Поддерживает инициативу ветеранов, сотрудников милиции и создает Днепропетровскую областную общественную организацию «Правозащитный союз. Закон и честь». С апреля 2010 года Иван Иванович работает заместителем председателя Днепропетровской областной государственной администрации. А были в вашей жизни ситуации, о которых, скажем так, вот и сегодня вы вспоминаете с сожалением, и наоборот? Вот что вы считаете самым состоявшимся в вашей жизни? Пожалуй, не жалею ни о чем. Все Редко, но задумываюсь над этим. Честно говоря, пытаюсь проанализировать все периоды своей жизни, начиная там, с службы в армии, там, в комитете, в милиции, в органах власти и управления. Может, за исключением некоторых деталей, не принципиальных, которые не повлияют на общий исход нынешнего положения, нынешней карьеры или семейного положения. Самым большим своим успехом считаю, что мне удалось создать крепкую, надежную семью, горжусь своими детьми. Что сын, что дочка, они уже самостоятельно проживают, имеют свои семьи. Оба служат. Оба офицеры? Да, оба офицеры. Ивана, как сейчас помню, меня жена чуть не повесила. Приехали в учебку под Киевом, он проходил. Он выходит через ворота на КПП. Худой, это кепка на нем крутится в разные стороны, руки грязные. Материнское сердце тоже загорело. Саперная лопатка. Он сел открыл дверь в машине, сел на порог, не на сиденье, на порог, потому что весь грязный. В 2 руки, жена стоит сзади, показывает спину. Что ты сделал, чего ты довел, ради чего это, зачем это? Не знаю, считаю, что он должен был это пройти. Я проходил, он должен пройти. Так и дочкам служит, и не собираюсь их опекать, не собираюсь. Наверное, время прошло, и жена сейчас ваша единомышленница. Никто не признает, конечно. У нее своеобразный характер, она всегда права. Она знает, что она знает, что она говорит. Невозможно добиться. Это нужно по-горячему нам сказать. Как только признал, сказать, ага, я же говорил, и ты признала. Тогда возможно. А так, теоретически, маловероятно, что любой спор всегда выиграет она. У нее есть аргументы, у нее великолепная память, как у всех женщин. Я говорю, раз в год мы им говорим комплименты на 8 марта, они весь год помнят их и припоминают. Но великолепная память на все то, чего, может быть, не надо было бы помнить. Настоящие жены предпочитают плохое не вспоминать или забыть. Иваныч, и такой вопрос. Вот я думаю, что такие мысли у вас часто бывают. Вот что Иван Ступак еще в этом мире не сделал, но обязательно должен сделать? Не вижу себя на заваленке в стороне от процессов, которые происходят, потому что не безразличен. Мне не безразлично, что будет в городе и в области. Не безразлично. Я много очень сил отдал тому, чтобы в городе была нормальная, оперативная обстановка, как любят говорить профессионалы. Создание нормальных условий. Мы не худше. Мы не худше россиян. Мы не худше европейцев. Мы достойны и можем жить так, как они.
Единственное, может быть, мы не можем сейчас коммуницировать с нашими земляками, которых бы хотелось вовлечь в процесс. Они должны быть участниками. Мы их осчастливить против воли не сможем. У меня есть такая цель, чтобы рядом с нами, а мы будем постоянно генерировать какие-то позитивные изменения, стали наши земляки, которые живут. Мы же в своей деятельности начали как раз с отдаленных микрорайонов, стараемся вовлечь их в процесс, чтобы они были заинтересованы, чтобы у них было во дворе порядок, чтобы их дети могли нормально выходить и жить в безопасности, чтобы их имущество, что их дома были целыми и невредимыми, чтобы у них не было никаких оглядок, что их кто-то попытается обмануть. Найдем, создадим гражданское общество. Но для этого нужно понимание, но нужно искать общий язык. Мы говорим сейчас на украинском, российском и пакистанском языке, условно говоря, пока. Но считай, что в ближайшее время мы перейдем на один украинский или русский. Это должно быть общее понимание, и каждый должен понимать и свою значимость. Общее понимание, и свою роль. ответственность за будущее своих детей. Но другого не дано. Иначе мы просто сейчас будем от них откупаться, от своих детей. Мы будем сейчас бегать, зарабатывать какие-то деньги для того, чтобы осчастливить своих детей. Мы готовы их содержать до пенсии. Иван Ильич, я искренне благодарен вам за откровенный разговор. Спасибо. Вам спасибо. Спасибо большое.